Сейчас перед вами наши передовые юнкоры э, газеты Стол, которые расскажут немножечко о школе э, юнкоров, о наших занятиях журналистикой, что они получают, что не получают. Вот Ген, заместитель главного редактора нашей газеты. Что он дает журналистика? Мне нравится журналистика опыт, потому что я в будущем хочу стать журналистом. Поэтому это очень хороший кружок, или даже можно назвать организацией, потому что она серьезная. Вот. И дает еще знания, знания, например, как фотографировать, Какие, какая бывает съемка. Вот. Понятно. Вот рядом с Геной у нас главный редактор газеты «Стоп» Ульяна Винничук. А Ульяне что дает? Ну, во друзей тоже те же знания тоже информация полезная и ну, навыки также ну, еще мне интересно ну, сама ну, вот эта журналистская жизнь куда-то ездить что-то узнавать даже если немного но все равно интересно ну и организация тоже что если надо, то мы это делаем ну, как бы потом в как результате бы мы получаем что-то, что мы можем посмотреть, увидеть, и все наши старания, и каждую, каждую каплю нашего труда увидеть у себя на руках. Отлично. Вот Надя. Ну, журналисты, как бы это все, она включает себя и охватывает практически все сферы, потому что она пишет абсолютно обо всем. То есть это широкий доступ к информации, это э, люба, любая точка зрения. То есть это можно э, не то, как бы узнать информацию получить ее, но и искать свое мнение по поводу ней. И тебя за это не осудят. Э, ты можешь э, писать, э, фактически даже ну, можно и рисовать тоже не выкладывает свои работы на стол нашего редактора <laughs> <laughs> и это ну, это часть жизни мы фактически массажем и все в жизни журналисты поэтому без этого как бы нельзя это дает мне частицу себя знать себя получше знать свои друзей получше а что бы вы посоветовали ребятам которые вот любят писать но еще не знают где себя и как найти, показать себя? Написать в статью в новую газету. Да. И получать. Самое... Ну, мы, мы знаем, мы понимаем, что это твое мнение такое, что в «Контакте» все сидят, свои свеки, свеки, фри... э, все свои истории выкладывают туда, свои сочинения. А зачем так плоско «Контакт» и какой-то отдельный мир, это же интернет. А интернет это, это всемирная связь, это все. Почему бы не попытаться... Ну, там, мы там, мы понимаем, что это редкость, это единица, когда кого-то выбирают, что-то сочинение, и какая-то ответа его публикует. но в любом случае можно рассылать и свои сочинения, и критики свои по абсолютно всем сайтам, абсолютно всем газетам, и куда-то, да, возьмут... Или просто создать, как мы создали что-то свое? Да, создать идеи сайт как просто, Вот реально хорошая идея создать сайт. Как, э, как это называют там, эти люди, которые э, не наивные, создать, сайт и там все размещать. Леша, Интерфекционисты или как их называют, ну вот эти вот, которые как, как, бы пишут, но их фактически никуда не берут. Ну да, и созвать их туда всех, а пишут. Я уверена, что много людей будут обращать туда внимание, многие будут читать и брать такие сочинения и для этого. у нас много талантов, много ребят, которые ну, мачно слышать. А вы знаете, что для того, чтобы тебя опубликовали, все равно нужно это заслужить, показать, что ты лучший. Для этого нужно работать работать над собой, а не просто вот я написал, возьмите меня. А, вот поэтому вот э, СЗ, э, поэтому СЗ это такой сайт, это будет, ну, можно было бы создать такой сайт, где ребята, которые только по-настоящему хотели себя показать. Так у нас есть школы юнкоров. Наши, да, но это наши, это наши, но мы как понятие... А мы же, не, мы же не закрытая группа, мы приглашаем всех, и чем больше нас будет, нельзя замыкаться одной школой, вам не кажется? Нет, ну конечно же. Да. Надо возможность мы практически заходим, ну, там заходят на сайт других, школ посещают, их смотрят. Ну и что самое главное на этом сайте сделать ну, стартовую какую-то, ну, не знаю, вспышку какую-то. Потому mm -hmm. что например, вот эта группа ВКонтакте, которая у нас есть, которую там и школы юнкоров и того же нашего стопа, то в нее не очень там много заходит, если смотреть по статистике, и ну и вообще ну, как бы из тех, которых я приглашала. У меня большинство в друзьях из нашей школы как бы вступило не очень много, некоторые просто не знают, что у нас есть такая газета. Ну я считаю, что надо сделать какую-то, не знаю, что-то, что их наверняка будет привлекать. Если один раз взять этот стартовый рывок, то тогда потом уже они будут заходить в поисках еще чего-нибудь интересного. Но если мы сделаем этот рывок и больше ничего, то тогда, конечно, же. А вы понимаете, что большая часть ребят, которые сидят в контакте, они не особо чем-то интересуются. Вот 10-го мы соберемся вместе с вами и пойдем на форум ученической прессы, где соберутся со всех районов Киева, такие же, как вы. Вот где можно показать себя, вот где можно объединиться. Это интуиция. Вот это слово, которое написалось на да Киеве, -да. это Ребята, которые пишут, которые как бы ищут надежду, чтобы это